Sveiki, draugai. Prieš porą dienų Lietuvos centrinė rinkimų komisija paskelbė rinkimų į Lietuvos Respublikos Seimą rezultatus. Savo neseniame vaizdo įraše pavadintame Nebalsuokim už menkystas, aš išvardėjau tas partijas ir tuos kandidatus, už kuriuos, mano nuomonė, visai nereikėjo balsuoti. Mano kriterijus buvo toksai, ar yra jie slaptieji Lietuvos slaptųjų tarnybų agentai arba bendradarbiai, Valstybės saugumo departamento, Lietuvos kriminalinės policijos biuro ir kitų slaptųjų tarnybų. Deja, nors kai kurie ir nepateko, kuriuos aš minėjau, bet trys vis dėlto pateko į Seimą. Visų pirma, tai Audronis Ažubalis. Tai iš Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos. Jis mano slaptųjų agentų sąraše, mano Facebook puslapyje yra įrašytas 104 numeriu. Taip pat apie jį galima susirasti mano internetinėje knygoje, kuri vadinasi Sekimas asmeninis liudijimas, taip pat 104 puslapyje Sekimo dienoraščio 2008 metų vasario 20 dienos įrašas. Arba Lietuvos Respublikos bibliotekose yra štai šita mano knyga, taip pat Sekimas asmeninis liudijimas 2015 metai, tai yra pirminis šios knygos variantas. Jame puslapyje 167 2008 metų vasario 20 dienos įrašas skamba taip, jis yra internetinėje knygoje. Einant man Goštautų gatve link perėjos per Jakšto gatvę link buvusio Planetos kinoteatro, už kampo dešinėje prie šviesoforo veidų į mane stovėjo liepnas vyras, puošnių šviesių raštuotų paltų, plaukai status arba sušukuoti atgal nuo kaktos. Tai TSLK Lietuvos konservatorių narys Seimūnas Audrius Ažubalis. Jis tuoj pat kairia petimi artistiškai atsirėmė į šviesoforo stulpą ir, kabutėse, labai užsiėmė mobiliuoju telefonu. Pereidamas per gatvę, rodžiau į jį pirštu ir šaukiau. Jis kilstelėjęs galvą kažką atsakė. Tokiu būdu jis man buvo prisistatęs. Kitas slaptasis agentas patekęs į Seimą, tai mano minėtas aname vaizdo įraše Vytautas Bukauskas. Mano agentų sąraše jis yra numeris 164. Apie jį mano kanale galima rasti vaizdo įrašą, kuris taip ir vadinasi, tokiais atvejais jie vienodai vadinasi, tie vaizdo įrašai, agentas Vytautas Bukauskas, yra darbo partijos atstovas. Ir trečioji agentė, tai Rimantė Šalaševičiūtė, ji pateko į Seimą Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąraše. Apie ją taip pat yra epizodas filme, kuris vadinasi agentė Rimantė Šalaševičiūtė. Žinoti, kas yra kas Seime, yra svarbu dėl to, kad kiekvienas slaptasis agentas, bet kurios slaptosios tarnybos, vykdo visų pirma ne savo, tarkim, tiesioginio viršininko, ne savo darbdavio, ne savo firmos savininko, tuo labiau ne Seimo frakcijos pirmininko, nei Seimo vadovybės, bet visų pirma ir svarbiausia, tai savo operatyvininko užduotis. Operatyvininkas yra anoniminis ir kuomet toksai Seimūnas, ką nors kalba prie mikrofono arba frakcijos posėdėje viešai arba neviešai tarp draugų, kolegų, niekuomet neįmanoma žinoti, ar jisai nevykdo kokios užduoties, kokią liniją jis lenkia, kokią liniją jį paprašė vesti jo operatyvininkas, o operatyvininką slaptosios tarnybos vadovas, tarkim, Darius Jauniškis, ir kurio klano interesus šita linija atitinka. Tokia veikla neabejotinai yra antinacionalinė, antivalstybinė, o dangstosi jinai slaptumo šydu. Slaptumas yra būtinasgi slaptųjų tarnybų veikloje. Taip pat raginau nebalsuoti už kitos rūšies menkystas, o būtent už keturis Seimo narius, kurie balandžio 4 dieną balsavo prieš Dariaus Jauniškio paskirimą antrai kadencijai Valstybės saugumo departamento direktoriumi. Tai buvo Petras Gražulis, Vytautas Bakas, Mindaugas Puidokas ir Povilas Urbšys. Iš jų Povilas Urbšys nepateko į Seimą, bet pateko Petras Gražulis išsikėlęs pats, Vytautas Bakas išsikėlęs pats ir Mindaugas Puidokas taip pat darbo partijos sąraše.
Vytautas Bakas yra itin prityręs veikėjas, buvo Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininku ir visų jų balsavimas prieš jauniškį neturėjo principinio pobūdžio. Man apmaudu, kad nepateko į Seimą viena partija, tai yra Drąsos kelio partija. Jau aiškinau, kodėl aš asmeniškai nežadėjau už ją balsuoti, tačiau kitus raginau balsuoti už ją, kadangi tai vienintelė partija įsipareigojusi griežtinti prokurorų bei teisėjų atrankos kriterijus. Na, jeigu rinkėjams nėra suprantama, kad tai yra pagrindinė sąlyga, kuriant teisinę valstybę, kurios nėra, tuomet tie rinkėjai demokratijos nėra verti, o jiems užtenka bizūno, melo ir kitokio manipuliavimo priemonių. Ir apmaudu man, kad nepateko į Seimą Rūta Janutienė. Ji yra parašiusi labai gan svarbią knygą, tai yra Dinastija – Landsbergių išgyvenimo istorija. Tuo metu, kada ta knyga 2014 metais pasirodė, pagalvojau, ar ne per daug garsus toks pavadinimas – Dinastija. Na kokia čia dinastija, jeigu tik tai joje du žmonės – tėvas Vytautas Landsbergis Žemkalnis ir Vytautas Landsbergis. Ir iškart po to Tėvynės sąjungos pirmininku buvo išrinktas Vytauto Landsbergio anūkas, tai yra Gabrielis Landsbergis. Tokiu būdu pasirodo, kad Rūta Janutienė teisingai pavadino tą šeiminėlę dinastiją. Noriu priminti, kad konservatoriai kartu su liberalais paprastai vykdo antisocialinę vidaus politiką. Dėl tos vidaus politikos 2009 metų sausį buvo kilusios net riaušės Vilniuje, mėtomi akmenys į Seimo langus. Man atrodo, kad gali prireikti akmenų ir dabar po kurio laiko. Ačiū už dėmesį. Здравствуйте, товарищи. Недавно Центральная избирательная комиссия Литвы огласила результаты выборов в Литовский Сейм или парламент. В своем предыдущем видео на эту тему под названием «За ничтожеств не голосуемте» я указал, за какие, по моему личному мнению, партии и за каких отдельных кандидатов голосовать не нужно. Мой критерий был таков, является ли данное лицо секретным агентом литовских секретных служб, прежде всего Департамента государственной безопасности Литовской Республики и Литовского бюро криминальной полиции и также всех других секретных служб. Некоторые из перечисленных мною партий и людей не прошли в Сейм, но трое известных мне агентов все-таки попало. Прежде всего это Аудронис Ажубалис, член партии «Союз Отечества. Литовские христианские демократы». Это, так сказать, опытный заслуженный деятель этой партии. На моей странице в Фейсбуке на литовском языке имеется список известных мне агентов, в котором Аудронис Ажубалис идет под 104 номером. Также имеется интернетная книга, ссылку на которую я даю в описании к этому каналу, тоже на литовском языке, где на странице тоже 104 имеется дневниковая запись, дневник слежения от 20 февраля 2008 года, среда. Это второй вариант, интернетный вариант вот этой книги, тоже на литовском языке. Название тоже «Слежение. Личное свидетельство. 2015 год». В ней имеется дневниковая запись «Я веду дневник слежения», в которой под датой 20 февраля 2008 года, и эта запись имеется в интернетной книге, на которую я только что сослался, записано следующее. Среда. Когда я шел по улице Гошталту в Вильнюсе в направлении пешеходного перехода через улицу Якшто, в том месте, где улица Якшто впадает в улицу Гошталту, справа за углом, около светофора, стоял стройный мужчина. Волосы его были зачесаны от лба назад в дорогом, светлом, узорчатом пальто. Увидев меня, он немедленно, художественно, артистично прислонился левым плечом к столбику светофора и, в кавычках, занялся своим мобильным телефоном. Это был член Сейма, член Союза Отечества Аудриус Ажубалис. Переходя через переход, я кричал в его направлении и показывал пальцем, он тоже мне что-то отвечал. Другим таким же ничтожеством, которое попало в Сейм, является упомянутый мной в упомянутом моем видео Валентинас Букаускас. Это представитель партии Дарбо партии, партии труда.
О нем на моем YouTube-канале Filming of Agents можно посмотреть короткую видеозапись, которая имеет стандартное название «Агент Валентинас Букаускас». И третье ничтожество – это Риманте Шалашевичуте, которая попала в сейм в списке «Союз литовских крестьян и зеленых». О ней тоже имеется эпизод в видео под стандартным названием «Агент Риманте Шалашевичуте». Почему важно знать, кто есть кто в сейме, кто есть агент в сейме? Потому что любой агент, секретный агент, любой секретной службы имеет постоянное официальное место работы, но подчиняется на нем совсем не своему работодателю, не руководителю фирмы, не начальнику административному. Будучи в сейме, он только по видимости подчиняется партийной дисциплине или старости фракции, а на самом деле все они прежде всего исполняют указания своего оперативника из секретной службы. Оперативник анонимен. Что им говорит оперативник, какие дает им задания, рамки действия, что они обязаны говорить всеми, как выступать, почему они выступают у микрофона так-то или иначе, что и как они говорят во фракции, что они говорят публично, а что в частном порядке, невозможно понять, когда они врут и какую линию и в чью пользу, в пользу какого клана, какой группировки они проталкивают. Это, конечно, антинациональная, антигосударственная деятельность, и поэтому таких людей всем не надо было выбирать. Также я рекомендовал не голосовать за 4 человек. Эти 4 человека 4 апреля текущего 2020 года голосовали против кандидатуры Дариуса Яунишкиса на второй срок на пост директора Департамента государственной безопасности. Казалось бы, очень хорошо. Но когда я написал им письмо, об этом я говорю в уже упомянутом видео, никакого ответа из них не получил, поэтому стало понятно, да и было понятно и до того, что они голосовали против не из-за какого-то принципа, а из каких-то мелких личных соображений. Поэтому я рекомендовал за них не голосовать. Из них Повилос Урпшис не попал в сейм, но попали в сейм, к сожалению, Петрас Гражулис, который выдвинул сам себя кандидатом, также Витутас Бакас, выдвинувший сам себя, это весьма опытный человек, был председателем комитета Сейма по национальной безопасности и обороне, и Миндаугас Пуйдокас, прошедший в списке партии труда, Дарбо партии. Мне при этом жалко, что одна партия не попала в Сейм, это Драсос Кялес, «Путь смелости». Я говорил в предыдущем видео на эту тему, что сам я не собираюсь голосовать за эту партию, поскольку когда я обращался к ее лидерам Йонасу Варкале, Витотосу Матулявичусу с предложением своих услуг и с надеждой на какую-то защиту, они не изволили мне ответить. Но другим избирателям я рекомендовал голосовать за эту партию, потому что она единственная, которая обязалась ужесточить критерии отбора прокуроров и судей. А это главное, основное или одно из основных требований при создании правового государства, которое либо у нас не существует, либо существует в очень урезанном виде. Ну, если избиратели таких элементарных вещей не понимают и такую партию не провели в сейм, то они и не заслуживают ни демократии, ни законного с собой обращения. Также мне досадно, что не попала в сейм известная журналистка Рута Янутеня. Она написала и издала в 2014 году на литовском языке книгу «Династия. История выживания семейства Ландсбергисов». Это книга о приспособленчестве и карьеризме советских интеллигентов, которые сотрудничали с НКВД и с КГБ, а потом в одночасье, поскольку никто этого публично не знал, вдруг превратились в патриархов завоевания независимости Литвы. В тот момент такое название книги «Династия» мне показалось каким-то уж очень претенциозным, слишком широким. Но сразу после выхода этой книги председателем партии Союза Отечества был избран внук Витутаса Ландсбергиса, Габриэлис Ландсбергис. Казалось, а два человека разве составляют династию? А вот 3 человека точно уже составляют династию. Надо тут напомнить, что литовские консерваторы совместно с либералами
в основном проводят социальную политику, антинародную, из-за их внутренней политики. В январе 2009 года в Вильнюсе были большие беспорядки, и в окна Сейма летели даже камни. Мне кажется, что камни могут в скором времени понадобиться опять. Благодарю за внимание.